будете что-то решать, да. Здесь возможно какие-то кардинальные решения с этим мужчиной, да. Возможно, начнете выходить из тупика. Сейчас отношения никуда не двигаются, но будет признание и будет огромное желание здесь, огромное желание быть с вами. Боится человек потерять. Здесь будут предлагать серьезные отношения, возможно, замужество, потому что вы для него вот такая прекрасная звездочка, да. Мечта на расстоянии, возможно, сейчас, но человек мечтает о вас, и у вас с ним будет очень хорошая перспектива. Правильно говорю. И изменения очень будут быстрыми, да.